Понятно, что в режиме самоизоляции могут возникнуть сотни других житейских проблем. Для решения этих вопросов в Татарстане всего за 36 часов был запущен уникальный цифровой сервис. Учитывая не стопроцентную обеспеченность интернетом и перебоями с ним, а также то, что не у всех есть современные гаджеты, эта система работает в формате СМС, то есть доступна всем. Кстати, сегодня получение цифрового пропуска значительно упростили. Вот его алгоритм. Первое. Отправьте бесплатный СМС на номер 2590 с текстом «Регистрация решетка», серия и номер паспорта слитно. Личные данные и адрес указывать больше не надо. В ответ вы получите СМС с кодом регистрации. Это ваш уникальный идентификационный код. Далее отправляете СМС с текстом «Цель», добавив код причины, по которой вам нужно отлучиться. В ответ придет СМС с кодом разрешения и указанием периода его действия. Этот код потом и нужно будет предъявлять представителям правопорядка, если вас остановят на улице. Целей пока 9. Передвижение считается разрешенным, если гражданин получил ответное СМС-сообщение с уникальным кодом разрешения, в котором указан период его действия. Именно это СМС в своем телефоне и необходимо показывать проверяющим. Распечатывать нет необходимости. Коды для получения СМС-паролей. Цель 1 – посещение суда. Цель 2 – доставка несовершеннолетних в образовательную организацию. Цель 3 – посещение медицинской или ветеринарной организации. Цель 4 – участие в похоронах. Цель 5 – получение, восстановление паспорта. Цель 6 – выезд на дачу, загородный дом или возвращение с дачи. Цель 7 – посещение кредитных организаций и почтовых отделений. Цель 8 – доставка лекарств, продуктов питания и предметов первой необходимости нетрудоспособным родственникам, оказание им помощи. Цель 9 – изменение места жительства. Обратите внимание, что вместе с указанием «Цель 9» необходимо написать новый адрес самоизоляции. Дети передвигаются по городу только со взрослыми, запрашивать разрешение на них не надо. Этим сервисом можно воспользоваться 2 раза в сутки, пребывание по целям не более 1 часа. Однако к концу недели появились изменения в правилах по 2 целям, 6 и 9. Выезд на дачу, загородный дом и возвращение с дачи из загородного дома и изменение места проживания. При выезде на дачу время действия цифрового пропуска увеличилось до 2 часов, воспользоваться можно 2 раза в сутки. Время действия пропуска при изменении места проживания увеличилось с 1 часа до 6 часов. Но оформить СМС-пропуск по этой цели можно только 1 раз в 3 дня. И вместе с сообщением «Цель 9», еще раз повторяем, необходимо указывать новый адрес самоизоляции. Информационная система может обрабатывать 11 миллионов сообщений в сутки. Мощности достаточно, чтобы обеспечить все запросы. Если у вас возникают сложности, открыта горячая линия по работе сервиса 8 800 250 90 33. Наша задача с помощью таких информационных технологий сказать, что государство заботится, президент нашей республики заботится о наших жителях. Не какой-то железобетонный кордон, всем сидеть дома, никому не уходить. Вполне возможно, перечень может расширяться. Мы такую возможность допускаем, посмотрим, как в ближайшую неделю система будет работать с точки зрения потребностей жителей Республики Татарстан. За нарушение режима карантина штраф не 100 и 500 рублей, как было раньше. На этой неделе поправки в срочном порядке ввела Госдума, а в среду закон подписал Владимир Путин. Так что, если гражданин нарушил режим карантина, ему грозит штраф от 15 до 40 тысяч рублей. Все выпуски программы «7 дней» смотрите на YouTube-канале ТНВ.